Добрый вечер, Украина. Добрый вечер, студия. Я думаю, что нет никакого удивления по одной простой причине. Вот безнаказанность порождает беспредел. У нас страна три года говорит о коррупции, публикуются цифры, глава госфининспекции говорит о 7,5 миллиардах хищениях. После этого увольняются работы, и никто не расследует ни одного преступления, о котором так громко кричат на весь мир. Касательно, почему хорошее качество, у меня есть догадка. Я думаю, что это результат ЕРДР и официальной прослушки. Я думаю, что звук снимался со стойкой одной из служб. И я думаю, что просто этому делу не дали ход. И поэтому этот человек передал нам флешку. Я не знаю, почему нам в парламенте очень много писанных борцов с коррупцией, журналистов, грантоедов, всех остальных, кто постоянно с ней борется, только результатов нет. К сожалению, не все возможно показать, но я хочу сказать, вы вспомните Порошенко везде. У него есть две фразы постоянные. Это агрессор и патриотизм. И России дулю, наверное. Третье. Вот мы первое смотрели, это договоренности высшего чиновника Национального банка Украины, который в момент введения двухсторонних санкций с Россией спасал Государственный Российский банк. ВТБ банк, который владеет банком Москва, который в свою очередь владеет БМ банком в Украине. И вот они договаривали, слышали аккуратные фразы, мы пойдем в администрацию, что-то там решим. Надо у мамы спросить. Вы можете догадаться, кто мама и в какую администрацию им надо пойти, что-то решить, чтобы они дальше работали. А теперь дальше вы видели абсолютно всех представителей, мы уже упоминали, сегодня платинум банка. В котором до 2015 -го года, до прихода в работы в НБУ, работала Рожкова. Вы слышали несколько вещей, как из своего кабинета в НБУ. Она до сих пор руководит предприятием, распределяет там, ну у вас короткая версия, а там просто телефонные разговоры все. Мотивационную часть, то бишь зарплату в конвертах, бонусы так называемые. Вы слышали, как махинируют с залогами. Я объясню, что такое залог. Залог это банк вносит какое-то Учреждение, в частности санаторий Молдова, его оценивают и выдают под это стаб-кредит. Да, рефинансирование так называемое, о котором говорят все вкладчики, что оно выводилось в офшоры. Так вот, под залог, который стоит реально 100 миллионов, выдали 500. В этот раз почему-то не получилось, они побежали делать другую оценку. Сначала 150, и он ей говорит, послушай, я подшаманю, будет 250-300. Она говорит, хорошо, я пока приторможу. То есть вы понимаете, что такое коррупция и как оно на самом деле происходит? Э -э господин Адарыч, да, вот ему позвонили, говорили, не, пожалуйста, прекратите обналичивать деньги. Не вошло во все, потому что было ограничение по 5 минут. Дальше она звонит в финмониторинг, начальнику управления, и говорит, скажи мне, пожалуйста, а что по Адарычу? Он говорит, ну, послушай, они продолжают обналичивать деньги, я уже писал вам об этом в записке. Она говорит, а как они это делают? Он говорит, ну выводят через определенные структуры. Она говорит, ну он эту закроет, откроет новую. Он говорит, он так и сделал. Через первую структуру они вывели больше одного миллиарда. Через вторую структуру за пять дней они вывели 198 миллионов. Выводили через банкоматы и через покупку ценных бумаг. Я вам Это, это съем информации, как я понял, за три месяца 2015 года. Как вы думаете, чем закончил этот банк? убытком в 2015 году в размере триста девяносто миллионов. То есть на 200 миллионов больше, чем уже в этом телефонном разговоре слышно, что деньги были выведены. После этого банк, естественно, обанкротился, у него была времена, введена временная администрация, и та, та же самая проблема с кулачеками. Я просто думаю, что проблема 84 банков, которые разолились в Украине, как раз находится в НБУ. Именно почему мы и выводили людей 7, 7 октября, первый раз на митинг-протеста. Там было два фактора. Фактор первый. Нам уже стало понятно, что деньги утекают исключительно через этот орган. И если мы хотим хоть как-то сохранить банковскую систему и не допустить преступного оттока капитала вкладчиков, то нужно ставить барьер, привлекать внимание к Нацбанку, требовать отставки создавать временную следственную комиссию, расследовать преступления. И второе, в этот день, просто последний день работала миссия МВФ, и находилась она именно в НБУ. Мы хотели показать, что у Гонтаревой, у Рожковой нет мандата доверия от народа Украины, от вкладчиков, и мы не будем согласны с тем меморандумом, который они подпишут в угоду получения новых траншев. Это понятно? Так вот, Разговоров бесчисленное множество. Особо вот эти просто особо понятные, но надо надо сидеть и смотреть с аналитиками. Многие голоса невозможно. Ну, это должны быть люди, которые вращаются в банковской системе. Я надеюсь, что, конечно, все правоохранительные органы, куда мы это передаем, будут заниматься этим. А вы одновременно. уже передали? Мы подготовили обращение, соответственно, чтобы им было легче сразу внести это в ЕРДР. Мы уже два дня требуем, чтобы у Рожковой забрали паспорт, чтобы предотвратили ее попытку к бегству. Мы по личным каналам передали, что у нас это есть. Сегодня я эту флешку передал журналистам, оставлю и вашему каналу. Для того, чтобы если вдруг каким-то образом расследование будет остановлено, мы точно так же с аналитиками будем сидеть и подбрасывать вам интересные факты. Но так или иначе, Залог успешности Украины зависит от многих вещей. Одна из них – это банковская система. С приходом Гонтарева нам сейчас, я уверен, и сотрудники СБУ, и все остальные будут рассказывать про шатун, про, про все остальное, про руку Кремля. Но есть объективные факты. Банковская система разрушена. Экономически нецелесообразно брать кредиты, потому что с приходом… Гонтаревой не только гривну обвалили в два раза, обобрали вкладчиков и юридические лица, но ну и ставка, учетная ставка НБУ выросла с 10 до 19,5%. Никакой бизнес такой нагрузки выдержать не может. Каким образом давят на владельцев? Ну, Полищук, наверное, стесняется, но их постоянно заставляли докапитализировать банк, увеличивая резервы. Резерв, по сути, не работающие деньги, которые делают вообще смысл работы в банковской сфере, неинтересны. Почему убивают банки? Я думаю, что тоже понятно. Накануне вот такой тотальной распродажи страны, к которой нас готовит правительство и президент, не нужны свободные инвесторы. Не нужен никто, кто может купить предприятие и даст ему лад. Нужно только, чтобы все было сконцентрировано в руках той власти, которая на сегодня управляет этим процессом. Если они весь бизнес лишат денег, то они сами купят и припортовый, и центр энерго. И заметьте, предприятия, которые еще два года назад котировались и за них планировали выручить миллиарды долларов, сейчас не продаются даже за 200 миллионов. Еще раз говорю, это стратегия власти. Это целенаправленное расхищение наших ресурсов. И почему я призываю все политические силы, всех вкладчиков. Я связывался с Юлей, вкладчики боятся выходить на улицы, потому что власть готовит к системным провокациям каждого, кто не согласен. Говорят шатун, говорят провокации, готовят патриотическое общество, пожалуйста, придите, не допустите реваншизма, запугивают всех тех, кто может выйти и высказать свое несогласие путем мирного протеста. Я уже не буду говорить, что до смешного опускаются. Не пускают с чаем, забирают туалеты, подставляют мальчика. Ну, но... Проплаченный митинг, хорошо, но вы где-то видели человека, который возьмет деньги за то, чтобы выйти на митинг, и гордо на камеру, улыбаясь, будет это всем рассказывать, но даже не смешно. Эта власть действует так же, как и предыдущая. Любой протест надо дискредитировать. Людей, которые туда вышли, нужно обозвать врагами народа. И с этими людьми надо бороться тогда любыми способами. А если кишка тонка, то нужно часть общества одного натравить на другую обозвав и поделив еще раз идеологически пополам. Друзья мои, уважаемые мои политические коллеги, я вас умоляю, прекратите друг друга пинать в парламенте, искать, кто виноват, поливать грязью. Вот это как раз сценарий власти, вот это как раз шатун. Если мы все вместе с народом Украины не выйдем и не скажем им хватит, а испугаются они только людей, потому что они знают, что могут сделать украинцы, если они действительно будут не согласны. Они это знают больше всех. Поэтому, друзья мои, выходите в понедельник под НБУ. Надо требовать, это не может происходить. Вы слышали, да, даже чтобы снять из списка санкций Российский банк, необходимо было получить решение РНБУ, и потом, чтобы президент его подписал. А теперь вы можете себе представить всю эту мафиозную группировку которая тихонечко пилит деньги, полтинничек ей зашел, она очень сильно радуется. При этом, при этом, да, они говорят о патриотизме и об агрессии каждый день. Толстеет только ICU, Гонтаревой банк и банк Порошенко. Все остальные банки на сегодня убыточные. Все остальные банки пугают либо национализацией, либо дополнительной капитализацией. И другого варианта у страны не будет, если мы не запустим банковскую систему, экономика с колен не поднимется. Спасибо, Евгений Мураев.